Всем привет, с вами Вика, и это очередное видео с распаковкой тех вещей, которые к нам приехали в таких больших чемоданах по 23 килограмма. В общем, мы какие-то вещи заказали для малышки. И сейчас я буду вам показывать, что же мы все-таки купили, что к нам приехало, потому что мы с любовью большой выбирали каждую вещь. Ну и что-то, что мы купили как раз на Wildberries и Озоне, было, естественно, гораздо выгоднее, нежели чем, допустим, мы бы купили это здесь, потому что здесь, конечно, цены сейчас кусаются. Давайте начнем, буду показывать потихоньку. Что-то пригодится нам, да, как бы в плане, допустим, материнства, чтобы наша жизнь была более комфортной, что-то идет чисто как какие-то такие развивающие игрушки для малышки. Если вы еще не смотрели мое видео часть 1, то оно будет как раз в описании, так что переходите потом по ссылке, смотрите тоже, потому что там тоже есть интересные какие-то вещи, может быть, что-то вам приглянется. Ну и, естественно, тоже в описании я оставлю все ссылки как раз на данные товары, можно будет тоже просто положить в корзину. Давайте начнем. Первая вещь, на самом деле, она сейчас такая достаточно тяжелая, потому что она наполнена водой. Вот, мы сейчас уже этим пользуемся. Вот, хотели как раз купить такой вот коврик, который можно будет наполнить водичкой, чтобы ребенку было интересно как раз, как какая-то новая, во-первых, поверхность. Во-вторых, здесь есть вот такие вот яркие элементы, которые плавают в этой воде, и она может, да, как-то пытаться их поймать, да, за ними как-то тянуться. В общем, ей должно быть интересно данное мероприятие. Ну и плюс еще это как такой коврик, на котором она может тоже лежать, развивать координацию. В общем, как-то тоже должно качать ее мышцы. Поэтому, в общем, такая интересная вещь. В общем, на Озоне такой коврик стоит в районе 350, наверное, рублей, да, такая как бы ерунда. На самом деле, здесь такой коврик вам обойдется в 1500 рублей и $15. В общем, так достаточно, мне кажется, существенная разница. Так как он у нас уже наполнен, естественно, мы уже его опробовали. Смешанные, на самом деле, чувства. Вроде бы ей интересно, но у нее всегда, когда какая-то такая новая игрушка, вызывает слишком много различных как бы эмоций, не всегда счастливых. Вот, поэтому я думаю, что уже попозже, когда она немножко попривыкнет освоиться, буду уже как бы рассказывать, как нам этот коврик. Пока что вроде бы он ей интересен, но в то же время она как будто ее нервная система немножко перегружается в какой-то момент, и она начинает его ненавидеть яростно. Так что посмотрим чуть позже, когда она его получше освоит, как он будет ей. Потому что у нас, на самом деле, мне кажется, со всеми игрушками происходит такая как бы стадия принятия. Вот. То есть в какой-то момент она пока их не осознает, наверное, да, вот прям вот эмоционально как-то так в какой-то момент уже начинает уставать, злиться на данную игрушку, и потом уже чем чаще, как бы, да, ты ее показываешь, тем она ей больше нравится, больше заинтересовывает. И она уже понимает, да, как с ней там что делать, как действовать, и уже такой, как бы, быстрой, наверное, да, негативной реакции не возникает. Ну, в общем, как-то так. Пока что мне коврик нравится. Удобно, что можно, да, как-то так с ней на новом уровне, в общем, играть еще. Потом здесь, сейчас я вам покажу еще кое-что, что купил мой муж. Я об этом тоже была не в курсе, не в теме относительно этого. Вот, я вообще не планировала покупать данный агрегат, потому что я знаю, что все-таки ребенку важно набивать шишки, чтобы, ну, как бы у него вырабатывался, наверное, да, как-то инстинкт самосохранения, чтобы он начинал думать о том, что данные действия не всегда приводят к чему-то хорошему. Но муж решил все-таки обезопасить голову ребенка, потому что здесь достаточно много и каких-то углов, и все равно переживаешь. Вот поэтому вот такой вот мягкий шлем на голову, который как раз одевается ребенку и защищает ее голову от каких-то там травмоопасных вещей. В общем, посмотрим, будем ли им пользоваться или нет. Может быть, первое время, по крайней мере, воспользуемся, потому что все равно немножко переживаем. Еще посмотрим. Но в любом случае, вот такой, кстати, мне очень нравится его расцветка. Выглядит достаточно мило, прикольно здесь нарисованы какие-то котики, ежики, в общем, какие-то зверята. В общем, выглядит так достаточно очаровательно. Кстати, я уже примерила на голову малышки. Вот выглядит это как-то так. На самом деле смотрится очень забавно. Вот она как такой, в общем, такая вся в защите. Очень смешно получается. В общем, посмотрим относительно него. Если пишите, пользовались ли вы защитным шлемом или нет, как вы вообще относитесь к данному аксессуару, скажем так. Вот, советуете вы или нет все-таки использовать шлем. Я знаю, что делятся все-таки все на как бы, да, несколько лагерей. Вот. В общем, будет интересно почитать в комментариях. Давайте немножко еще из каких-то элементов для красоты.
У меня здесь есть, во-первых, вот такие вот различные бантики. Вот такие вот розовенькие идут и коричневенькие, тоже как аксессуары. Если делать такие маленькие хвостики, вот я решила взять их тоже заранее. Понятное дело, что на Валбересе они будут стоить просто копейки, здесь они будут, естественно, дороже. Поэтому я решила сразу заказать. Надеюсь, что волосы у нас скоро подрастут, станут побольше, и можно будет делать какие-нибудь либо там пальмочку, либо хвостики. В общем, мне хочется что-то такого. Вот мне кажется, что это всегда очень как-то очаровательно и мило смотрится на детях, поэтому, в общем, я решила взять что-нибудь такую, какую-то прелесть. Но пока мы еще без какой-то значительной шевелюры, я взяла в любом случае нам вот такие вот ободочки на голову, тоже очень, мне кажется, ну, миленькие, во-первых, а во-вторых, которые подходят подо все, потому что здесь такой как бы светлый элемент, в принципе, можно компоновать с любой одеждой. Здесь есть такой классический вариант бантика, и вот что-то такое более изящное. Есть вот такой как цветочек. Цветочки, кстати говоря, очень классно смотрятся. Я уже примеряла один из другого набора, очень прям вот миленько. И вот тоже еще вот такой вот элемент с цветочком. В общем, мне кажется, что достаточно прикольный наборчик. В общем, будем пользоваться. Я уже брала тоже данного продавца, покупала аксессуарчики, осталась очень довольна. Потом еще из аксессуаров это вот такая вот корона. Не знаю, на какой она, если честно, возраст, потому что она достаточно такая, как бы, выглядит объемно. Но в любом случае она выглядит достаточно симпатично. У нее вот такой вот идет материал с блестками, ну, слегка переливается. Оттенок такой достаточно все-таки нежный. Идут такие завязочки тоже прикольно сделаны, качественно. И сама она тоже, ну, внутренняя поверхность тоже из приятного материала. В общем, должно смотреться на голове достаточно прикольно. Кстати говоря, он даже на меня вот подходит, очень классно смотрится, мне кажется. В общем, буду потом использовать для фотосессии. Мне кажется, что классный тоже вариант такой, как бы, фишки на голову ребенка. Будет такая принцесска. Сейчас будет идти часть покупок, которую я совершила, посмотрев видео Валентины Паевской. Я думаю, что это такие достаточно распространенные покупки у мамочек. Вот, во-первых, это идут вот такие вот мышки с сыром. Сейчас их тоже откроем. И нацелены развивать тоже мелкую моторику. На самом деле у них мега приятная текстура. Они прям вот супер такие тактильные. Мне кажется, должны нравиться. Муж мне уже как бы нравится. Они как будто, если честно, настоящие по ощущениям. Вот такая вот прикольная смешная мышка. Да? Вот их в комплекте идет 2. И вот такой вот кубик с сыром. В этом сыре есть различные такие, как бы, да, дырочки, в которые как раз мышки должны залезать. Вот. И вы как раз помещаете внутрь мышку в этот сыр, и ребенок должен как раз ее оттуда как-то достать, да, умудриться. И это за счет того, что здесь все вот так вот, как бы, да, тянется, и за счет того, что это такие, как мелкие такие детали, вот, должен как раз развиваться лучше этот вот пальчиковый захват. В общем, мелкая моторика должна развиваться. Прикольный сыр, очень рекомендую, очень классная штука. И я вообще по-другому себе представляла, не думала, что это настолько приятно держать в руках. В общем, побаловаться даже, мне кажется, прикольно и большому человеку. Да, то есть родителям тоже должно быть интересно. Вот, в общем, мышки помещаются внутрь, и ребенок потом их достает. Потом ребенок как-то, да, изощрялся. В общем, прикольный очень сыр, очень советую, очень классная игрушка. Надеюсь, что малышке реально тоже зайдет. В общем, мы с ней в любом случае будем заниматься. Надеюсь, что я смогу ее заинтересовать ей. Пойдемте дальше. Еще какие-то такие вещи, которые рекомендует Паевская. Это вот такие вот формочки. Здесь на самом деле тоже есть подобные, да, как назовем их, пирамидки-стаканчики. Вот. Но я не видела, опять же таки, квадратных. Я видела только круглые. Тоже они сделаны так, что можно использовать потом и в воде, потому что здесь такие вот дырочки, вот, так что прикольно, что это тоже, опять же, такие многофункциональные вещи, можно и в какой-нибудь песочнице, и в ванной использовать, вот, и просто с малышом на коврике дома пытаться поиграть, вот. В чем прикол именно квадратных пирамидки стаканчика, да, в том, что в Буэнос-Айресе подобного рода вещи я видела только круглую, но круглая это такой простой вариант, это, по сути дела, просто ты должен, ну, собирать всю вот эту пирамидку. В чем сложность именно квадратной? У ребенка пока что ну, как бы плохо развиты, да, вот все вот эти вот процессы.
И сложность относительно квадрата то, что здесь нужно ему именно как бы понять, как попадать. То есть это не просто круг, который легко зайдет внутрь, да, это именно квадрат, который нужно еще умудриться вот именно сюда разместить каким-то образом. Поэтому это сложнее идет. И вот такие вот как бы, да, пирамидки, стаканчики в квадратной форме считаются лучше. Поэтому я решила все-таки это заказать. Ну и опять же таки у нас на Вайлдберрисе это стоит копейки, и здесь это будет уже стоить подороже, потому что я видела даже комплекта с пирамидкой и стаканчиками круглыми, стоимость значительно разнится. Вот, в общем, решила заказать вот такие вот стаканчики. Опять штука, которая занимает мало места, поэтому решила сразу тоже ее добавить. Это просто счетные палочки, с ними тоже можно делать различные интересные игры на развитие, вот тоже, естественно, постарше, не сейчас, но я решила просто сразу заранее докинуть в чемодан, вот, просто обычные счетные палочки, в общем, разноцветные, которые привлекают тоже внимание, вот, будем с ними как раз играть, пытаться составлять различные игры, вот, ну и плюс здесь, опять же таки, они будут стоить гораздо дороже, нежели чем в Москве, вот, поэтому решила их тоже взять. Еще одна вещь, которую я решила все-таки заказать, чтобы мне привезли. Здесь я потом поищу, может быть, что-то еще дополнительное, может быть, какие-то детали, где будут меньше как раз бусинки. Вот, тоже хорошая штука, которая идет для развития. Это тоже такая деревянная игрушка. Это бусы, давайте ее тоже распакуем. Вот здесь идет шнуровка, такая вот с иголочкой. И различные детали. Давайте возьмем овечку. Здесь у нее есть отверстие, в которое ты должен как раз вставлять вот эту вот иголочку и надевать, собственно, чтобы получались различные бусы из вот данных каких-то элементов. Очень хорошая штука для развития. Хоть написано на упаковке, что с 3 лет, можно заниматься гораздо раньше. Вот помогать как раз сидеть, ну, естественно, под присмотром, сидеть с ребенком, чтобы он как раз, допустим, вы вот одеваете, а ребенок тренирует вот этот захват свой и вытягивает иголочку. Вот, отличная в плане как бы обучения штука. Вот, так что присмотритесь. Вот, я взяла такой комплект со зверятами. Их на самом деле очень много разных. Вот здесь у меня волк есть, цыпленочек, вот, свинка. В общем, такие различные, достаточно прикольно выглядят. Тоже миленькая, можно получить еще тоже зверят. В общем, вот такие вот бусики. Они есть разные, есть и фруктики. И Валентина Паевская как раз говорит о том, что можно потом прокачивать, брать еще те, которые помельче, чтобы ребенок еще как бы, да, более мелкие вещи собирал. Вот, потому что эти как раз крупноватые, их больше. Вот, а можно какие-нибудь такие более детализированные вообще вещи потом еще поискать. Я как раз хочу попробовать здесь найти, потому что здесь бусы тоже были. Вот. Так что как-то так. Давайте посмотрим игрушки, которые купил мой муж. Я не знаю зачем, как это использовать, но, в общем, видимо, что-то мы все-таки с этим придумаем. И, насколько я понимаю, как бы он не сказал, я еще пока не смотрела, то эта игрушка идет, наверное, более такой возраст побольше явно, потому что я опасаюсь вот за вот эти вот детали, вот эти присоски. Мне кажется, что ребенок может их оторвать, и это будет небезопасно. В общем, я посмотрю на всякий случай, пока что, естественно, давать ни в коем случае не буду. Вот. Не знаю, как ею пользоваться, но фишка в том, что да, вот у нее тянутся как-то руки, может куда-то присасываться данная игрушка, как-то висеть. В общем, мужу показалось это интересным, поэтому у нас есть вот две таких, вот такая вот обезьянка и вот такой вот синенький жирафик. Я его тоже еще пока не распаковывала. Давайте, кстати, вот достанем. Так, такой вот жирафик. Пишите в комментариях, может кто-то знает, как с этим играть, что с этим делать. В общем, у меня пока нет каких-то мыслей, потом уже посмотрю внимательнее. Но вот такие вот два напарника. Ну, выглядит на самом деле забавно. Вот. И главное, чтобы это было действительно все-таки безопасно. Посмотрю, от какого возраста. Потом, что мы еще взяли, это сложно, наверное, показать именно как-то в камере. Выглядит вот как-то так внешне, да. Но я прикреплю вот здесь вот где-нибудь картинку, как это должно вообще выглядеть в плане функционала. Это штука, которая облегчает полет с ребенком. Это как такой надувной матрас, который как
как раз заполняет пространство, где есть сиденье, и ребенок может комфортно как раз переносить перелет. Так как мы любим путешествовать, мы любим летать, естественно, с ребенком мы тоже планируем и какие-то путешествия. В общем, мне кажется, что эта штука нам пригодится, что это очень удобно и проще как раз будет переноситься в полет. Вот. Но такой надувной как матрас, благодаря которому ребенок может не просто как бы сидеть в кресле, а именно как-то так лежать, в общем, в каких-то более комфортных условиях. Вот. Мне кажется, что для ребенка, естественно, в самолете это важно, чтобы как раз он как-то не капризничал, чтобы он мог в каких-то таких более привычных быть условиях. В общем, мне кажется, что штука классная. В общем, мы решили взять ее сразу сюда, потому что пока что неизвестно, когда, куда мы полетим, вот, но зато уже будем вооружены. А потом еще часть одежды, которую я взяла. Все та же фирма, от которой у нас были бодики, наши самые любимые. Вот, они себя очень хорошо показали, очень долго послужили. И главное, что у этой фирмы боди сохраняют хорошее качество, ну, как бы, хороший внешний вид достаточно долго. Вот выглядят они вот так. Опять же таки я взяла комплектик, вот такой вот светлое боди с оливками. Вот такое вот тоже светленькое, бежеватое, я не знаю, камера, наверное, не передает, с надписью Happy, тоже прикольно, так нейтрально достаточно выглядит. И вот такой вот тоже зелененькое, и здесь хлопок изображен, тоже мне кажется, что смотрится достаточно симпатично, прикольно. Вот. Плюс у нас ничего такого еще зелененького не было, тоже будет новенькое. Такие вот 3 бодика с длинным рукавом. Мне очень нравятся эти комплекты и очень рекомендую, качественная ткань. И учитывая, что мы пользовались как раз уже бодиками от этой фирмы, могу смело рекомендовать, потому что они выдерживают достаточное количество стирок. В общем, очень классные наборчики. От этой же фирмы я взяла еще в комплект к этим же бодикам, прямо даже не заморачиваясь, штанишки. Штанишки идут прям вот ровно под те самые бодики, что у нас, что я сейчас показывала, да, то есть они прям вот в тон идут, очень классные. Здесь идет вот такая вот резиночка, но в данном случае, если вспоминать резинку, которая была у зайца мехового, это гораздо лучше, то есть она именно прям вот резинка, и она видно, что ну, такая более плотная. Учитывая, что мы такие не пухляшки, да, что мы худенькие, в общем, нам очень важно, чтобы вот здесь как раз штаны, короче, не сползали, потому что малышка постоянно все это скидывает, это мучения одни сплошные, ну, как бы, в общем, одеваешь на нее штаны, они не держатся, в общем, так что вот эти штаны должны держаться, действительно, в общем, выглядит очень классно, и мне кажется, что ну, симпатично должно все смотреться. Ну, и если вы помните ботиночки, которые я купила, мне кажется, что тоже будет прикольно смотреться все в комплекте. Ну и, как я уже в прошлый раз тоже говорила, у данной фирмы всегда есть такой вот конвертик, где вас благодарят за покупку, да, там дорогая мама, там написаны какие-то очень приятные, хорошие слова, и вот идет вот такая вот открыточка тоже, с которой можно фотографировать малыша, в общем, очень-очень тоже миленько, продуманно, так, с заботой идет, что впечатления от покупки остаются достаточно приятными. Конвертик есть в каждый комплект одежды. Ну и последняя покупка, которую я хочу показать в данном видео, это вот такой вот агрегат. Не знаю, как вам показать лучше, на самом деле. Ну что ж, мы тут все-таки проснулись. Вот, давайте запишу уже вместе с ней как раз данное видео, покажу вам нашу последнюю покупку, а то я просто-напросто не сниму это никогда. Да, зайчик, сладкий мой. Ой, мы все крутимся. Да. Вот она, кстати говоря, сейчас вот такая вот большая, но милаха, да? Милаха. Да, сладкий мой. В общем, вот эта штука я покажу, наверное, больше на фотографии, чтобы вам было как-то нагляднее. Это как такая сумка, которая одевается через плечо, и очень удобно будет сажать как раз ребенка вот на эту часть, прям вот просто подхватывая. Вот, и как раз облегчает тоже жизнь. Это не как слинг. Естественно, это нужно использовать, когда ребенок уже может сидеть, да, когда он сидит, вот. Но тоже облегчает жизнь. Здесь, допустим, он уже тоже устал идти, можно так вот подсадить на эту сумку, им как бы, вам будет легче нести малыша. Вот, мне кажется, что, ну, как бы, в плане жизни достаточно нужная вещь, достаточно удобная. Вот, будем тоже ей пользоваться, когда малышка будет сидеть сама, да, когда будет сидеть сама. Вот, мне кажется, что с ней перемещения должны быть комфортными. Вот, я, конечно, хотела в другом цвете, я почему-то думала, что она там на картинке черная, ну, вот, эта сумка.
но оказалось все темно-синий. Конечно, она не ко всему будет подходить, но, в принципе, прикольно, что у нее есть дополнительный кармашек, можно туда что-то тоже убрать. Да. Вот, можно туда тоже что-то убрать заодно. Вот, и материал такой, мне кажется, непромокаемый идет. Так что, если, допустим, вы как-то облили его, либо напускали слюни, в общем, не должно чего-то такого прям вот намокнуть, остаться. Вот легко просто взять, протереть будет, и каких-то следов не будет. В общем, в этом смысле, мне кажется, достаточно неплохая сумка. Посмотрим, как будет тоже в использовании. Может быть, оно все-таки... Хотя нет, здесь, кстати говоря, продумано, есть слой еще, который не скользит. То есть ребенок будет сидеть на вот этой нескользящей поверхности. Тоже, кстати говоря, очень прикольно. Вот, и все это скреплено на таком вот замочке, да, что можно просто его расстегнуть. В общем, выглядит внешне прикольно этот поясок. Ну что, ну что ж, это очередная часть наших покупок, которая пришла к нам в этих чемоданах. Надеюсь, что вам было интересно. Я обязательно оставлю в описании все ссылки на данные товары. Может быть, что-то вам приглянулось, понравилось. Вот мы сейчас пойдем тоже гулять. Подписывайтесь на канал, если еще не подписались, ставьте лайк этому видео. Вот, и увидимся в следующем влоге или в следующей распаковке. Всем пока-пока. Скажи пока-пока, ребята. Пока-пока.